Приветствую вас, уважаемые гости канала культурного центра Рухордо имени Чингиза Турекуловича Айтматова. Мы продолжаем с вами делиться информацией о нашем Кыргызстане в рамках рубрики «Интересно, полезно и коротко». И сегодня с вами буду я, Айпири, гид 2018 года. Я вам расскажу о крупнейших городах нашей республики. В наши дни всего городов в Кыргызстане насчитывается 31. Из них 2 республиканского значения, 12 это областного и 17 районного. Весь список этих городов мы оставим для вас в описании. Итак, уважаемые гости, вы готовы слышать о некоторых из них? Поехали. Начнем мы с вами с города юго-восточной части Кыргызстана Нарын. Его площадь составляет 41 тысяч квадратных километров и население 35 тысяч человек. Для сравнения возьмем просто население княжества Монако, которое составляет также около 37 тысяч человек. Ну а сам город находится на высоте 2020 метров на берегу одноименной реки. И история возникновения города, она довольно давняя. Его возложили на месте древнего поселения, образовавшегося на караванной дороге в Кашгар, и в 1868 году войска Русской царской империи здесь основали военный гарнизон, который как раз-таки впоследствии принимал деятельное участие в разгроме Каканского ханства. Ну, а сама этимология названия города, она до конца еще не изучена, но есть версия, что оно происходит от монгольского «солнечный» или же от китайского «узкий», которые как раз-таки по звучанию очень сильно напоминают наше кыргызское слово «нарын». Следующий наш город – город Каракол, один из самых крупных городов-курортов на озере Иссык-Куль. Он расположился у подножия хребта Терскей-Алато в устье реки Каракол. Этот город с населением в 70 тысяч человек был заложен в 1869 году как военно-административный центр уезда на оживленном месте караванного пути из Чуйской долины в Кульджу. С самого начала город именовался Караколом, что в переводе с кыргызского означает «черная рука», но после смерти знаменитого русского путешественника Николая Михайловича Пржевальского город был переименован в Пржевальск, и свое историческое название он обратно получил только после независимости Кыргызской республики. Именно здесь, в Караколе, были основаны первая в стране метеостанция и первая научная библиотека. В Караколе формировались практически все научно-исследовательские экспедиции, уходившие в Центральную Азию. Ош – один из крупнейших городов Ферганской долины, который также часто называют южной столицей Кыргызстана. Он распростерся на площади около 16 тысяч квадратных километров, то есть здесь могли бы поместиться еще аж 40 Ватиканов. Он лежит на высоте от 700 до 1000 метров над уровнем моря между отрогами Алайского хребта, один из которых как раз-таки возвышается в виде 100-метровой скалы в центральном районе города и носит название Сулайманто. Город Ош является крупным административным, экономическим и культурным центром. В нем проживает 234 тысячи человек. И считается, что этот город является одним из древних городов Средней Азии. Точная дата его возникновения еще неизвестна, но по результатам археологических исследований его возраст насчитывает около 3000 лет. И до сих пор идут жаркие дебаты по поводу возникновения этого города и его названия. Очень многие предполагают причастность к этому Александра Македонского или даже библейского царя Соломона. Ну а основой сегодняшнего Оша явилось поселение бронзового века, обнаруженное археологами на горе Сулайманто. И там же намного позже появился первый городской храм Охшо. Именно этим некоторые ученые объясняют этимологию названия Ош. Дальше у нас город Джалалабад, третий по величине город в Кыргызстане с населением 150 тысяч человек. Джалалабад находится на юго-западе нашей страны на высоте 763 метров над уровнем моря. И Джалалабад ведет свое начало от кишлака, возникшего рядом с геотермальным источником во втором тысячелетии до нашей эры. И ходят легенды, что многие заболевания вылечивались именно этой водой.
И название самого города в переводе означает город Джалала. И есть версия, что это связано с реальным историческим персонажем Джалаладдином, который вел праведный образ жизни и строил караван-сараи для купцов, для паломников, которые приехали в святые места. И в Средневековье, благодаря близости одного из направлений Шелкового пути, Джалабад очень быстро стал известен как перевалочный пункт и как удобное место для отдыха. Следующий наш город — город Талас. Его считают землей Манаса. И именно здесь, согласно преданию, он похоронен. Тысячи туристов каждый год приезжают в этот город, чтобы увидеть могилу героя всемирно известного одноименного эпоса. И что интересно, в атласе, составленном в Каталонии, представлена также карта, где изображены озеро Иссык-Куль, Иерусалим и Талас. Этот город был основан в 1877 году русскими переселенцами на центральной части Таласской долины, на месте древнего поселения времен Восточно-Тюркского каганата. И этот город находится на высоте 1280 метров. Его население составляет около 34 тысяч жителей. Итак, уважаемые гости, что интересного знаете вы о городах? Какие достопримечательности известны вам? Пишите все в комментариях. Ну, а тем временем мы готовим для вас новый материал по самому большому городу нашего Кыргызстана — Бишкеку. Так что следите за обновлениями. Ну а напоследок я бы хотела пожелать вам всем добра, здоровья и сказать, что эта жизнь, она очень коротка, поэтому всегда начинайте с самого сладкого десерта. Спасибо вам за внимание. До новых встреч!